Другий уривок з моєї книжки про мистецтво любити. Я досі не обрав назву для неї. Якщо у вас вам спаде на думку, якась назва, будь ласка, пропонуйте, можливо, саме вона буде виявитися найкращою. Зачем читати цю книгу? Що дасть? зачем любить? Что в любви такого ценного? И зачем вообще искусство любви? Разве самой любви мало? Полюбив, мы пробуждаемся к жизни. Начинаем жить. Любовь – самая большая метаморфоза в жизни. Большее превращение, чем рождение, жизнь, смерть. Потому что любовь пробуждает к жизни. Это луч в бесконечной тьме, зов среди бесконечного сна. Но спящие, полуживые, не хотят возрождаться к жизни, не хотят пробуждаться. Жизни еще нужно достичь, говорит Тоша. Родиться еще не значит, не значит начать жить. Большинство людей после рождения их родителями как бы еще спят и не знают об этом. Любовь будет того, кто хочет спать, кто хочет уже проснуться, кто ненасытно хочет спать, кто боится... Я трохи помолился, прочитаю цередок снова. Люб... Любовь будет того, кто хочет спать, кто хочет уже не проснуться, кто ненасытно хочет спать, кто боится пробудиться. Ибо при первом рождении в детстве ему стало плохо, больно, страшно, безумно обидно. Он был тогда таким хрупким, слабым, мягким но жизнь заставила его покинуть уютная лона беззаботного детства, когда желания исполняются сами собой, когда все лучшее дарится и кинула в реку, чтобы он перебирался через холодную, жесткую бурную реку до берега взрослой жизни. Но он не смог забраться на этот берег, скатился вниз, и был подхвачен и унесен рекой неизвестно куда. Он как бы говорит, жизнь отобрала все лучшее, весь мой рай, и ничего не дала взамен. Вместо безмерных желаний счастья вдруг наступил ад, который больше не кончается. Меня кинули, весь этот мир, родители, люди, ни за что. Это высшая несправедливость. Я так зол, что не хочу ничего, даже жить. Жизнь облила меня жидким азотом. И я зачерствел и обломался. Для тех, кто хочет спать, кто хотят спать, кто застряли по пути к взрослой жизни, разочарованные, понурые, ожесточенные, для них любовь ожог, пожар во сне. Она обжигает, ослепляет, оглушает и колет их. Не дает забыться в сладком блаженстве небытия на дне реки. Она слишком большая, стихийная любовь, своевольная, незваная, непрошенная, непонятная, ксенофобная. Она разрушает кокон сна. Поэтому любить и быть, и быть любимыми это только для тех, кто хочет проснуться и начать жить. Для них любовь солнце над слоем Земли, в какой они сейчас пребывают, и изо всех сил снова и снова стремятся прорасти к свету и воздуху. Урывок с книжки Халила Жебрана Пророк Коли любов манить вас, ідіть їй услід, хоча її шляхи трудні і стрімкі, і коли її крила огортають вас, скоряйтесь їй, хоча меч, схований у її пір'ї, може поранити, і коли вона промовляє до вас, вірте їй, хоча її голос може зруйнувати ваші мрії. Як північний вітер спустошує сад. Бо як любов коронує вас, так вона й розіпне вас, і вона існує як для розростання, так і для обтинання гілок. І як вона здіймається до ваших верхів та пестить ваше найніжніше гілля, що тремтить на сонці, так опуститься вона до ваших коренів. Та струсне їх у їхньому чіплянні до землі. Як снопи збіжжя, збирає вона вас до себе, вона молотить вас, щоб оголити. Вона пересіє вас, щоб відділити вас від полови, до білини розітре вона вас. Вона міситиме вас, поки зм'якнете, І опісля вона віддасть вас. Своєму священному вогню, щоб ви могли стати священним хлібом для священного Божого бенкету. Усі ці речі має любов чинити вам, щоб ви могли пізнати таїнства свого серця та в цьому знанні стали часткою серця життя. Але якщо у своєму страхові ви будете прагнути лише миру і насолоди любові, то краще вам прикрити свою наготу та піти стоку любові у світ, де нема пір року, і де ви будете сміятись та не в повноті свого сміху, і плакати та не в повноті своїх сліз. Халіл Жубра. Второе рождение. Ми родили себя, щоб любить. Наше первое рождение таково, что нас рождают родители, а не мы себя. Что ж дивного, что мы не ведаем о своем рождении и о том, кто мы и зачем живем. Много ли понимает iPhone в том, кто он, кем, зачем создан. Мы не выбирали быть нам или нет. А вот любить или нет, это зависит только от нас. Нам решать, что выбрать, кем быть родиться, пробудиться и жить, чтобы любить. Или, подобно узникам пещеры Платона, отвлечься от жизни и любви и в одиночестве созерцать игру солнечных зайчиков на опущенных веках нашего ума. Только от нас зависит, начнем мы в экстазе излучать любовь или же всю жизнь пропустим в дремах. Руссо говорит, мы умираем, так и не познав жизни. Иной человек сходит в могилу в сто лет, а умирает, едва родившись. Послухаем також вирш Василя Стуса, знищенного нашими півничными сусідами. Вмирає пізно чоловік, а родиться дочасно. У 30 літ ти тільки народився, аби збагнути. Мертвий ти єси. Мені здається, що живу не я, а інший, хтось живе за мене в світі. В моїй подобі, ні очей, ні вух, ні рук, ні ніг, ні рота Отужілий в своєму тілі. Кавалок болю, замкнений в собі, в пітьмі завис. Ти, народившись, не дійшов своєї плоті. Ти тільки перехожий між світів, ворушишся на споді чужого існування. Сто ночей попереду і сто ночей позаду, а між ними лялечка нема. Розпечена аж біла з самоболю, як цятка пекла. Лаконічний крик усесвяту, маленький шротик сонця, з і заблуканий у тілі. Чекаєш ти іще народження для себе, а смерть ввійшла у тебе вже давно. СТУС Гьоте. Чуть человеку стукнет 30 лет, Он, как мертвец, уже созрел для гроба. Ролан. Большинство людей умирает в 20-30 лет. Перешагнув этот возраст, они становятся лишь своей собственной тенью. Всю остальную жизнь они подражают самим себе, повторяя с каждым днем все более механически и уродливо то, что говорили, делали, думали. Или любили в те времена, когда они еще были они.